Это загружается сырье, потом закрывается, закрывается этот... Э, ну, чтобы никто из людей не засунул туда пальцы, руки. И все, и потом опускается, прижимается. И, и потом уже до того момента, пока полный бункер не наполнится, когда уже пресс сам автоматически не начнет отключаться в верхнем положении. Все зависит от сырья. Все зависит от сырья. Начиная от 5 раз, ну, можно 5 раз прижать, ну, можно 50 раз прижать. То есть все зависит от сырья. Например, пластиковая бутылка ну, очень много, много раз надо прижать, потому что она постоянно хочет разжаться, Понимаете? Ее прижала, она как пружина разжалась. Ну то есть засыпать уже можно маленькую партию. Засыпали, ну с каждым разом все меньше и меньше партия засыпается получается. Из-за того, что и меньше места уже для присоки. И все. А потом уже ложится перестенок и обвязывается тюк. А тогда уже производится процесс там выбрасывания его тоже он э, подсоединяется к цепи там специальной и пресс автоматически сам выбрасывает тюк. То есть людям не надо его выдергивать с пресса. Вот такая вот. Спасибо.